Настя, привіт. Розкажи, будь ласка, трішки про себе. Звідки ти та скільки тобі зараз років? Мене звати Настя, мені 21 рік, я з Дніпра. Клас. А, підкажи, будь ласка, чи зараз живеш в Дніпрі, чи не в Дніпрі? Ні, зараз проживаю в Іспанії в своєї ситуації, коли я как бы, служила в країні, пришлось їхати. Зрозумів. А, підкажи, будь ласка. А, ким ти працювала до того, як взагалі прийшла в крипту? А, ну, так як прийшлося приїхати, в принципі, працювала тут, в Іспанії, в ресторанно отельному бізнесі. Ага, ну, тобто, офіціантом, на рецепшн і так далі. Да. А підкажи, будь ласка, на якому етапі ти зрозуміла, що? Классно бы спробовать еще снова новое, классно бы зайти в сферу крипты. На каком этапе цей интерес сам в тебе появился? Ну, я уже уточнила, мне 21 год, и так сложилось, что в 20 лет я забеременела. И в тот момент я поняла, что у меня уже нет возможности как бы, работать полный рабочий график, вот работу касательно... 8-часовой график, когда тебе нужно где-то находиться, и... Прийшлося сказати варіанти, як можна сувміщати декрет і собственно заработок. Ага, клас, добре. І я так розумію, що на якомусь етапі в тебе прийшло розуміння, що ти хочеш знайти якусь сферу, де можна заробляти по факту незалежно від місця знаходження. А чому саме крипта? Тобто, я так розумію, що в цілому там багато якихось. Онлайн-сфере, и, мабуть, здесь могли тебе зацікавить, а вот с чему крипта? Да, я пробовала изначально много вещей, такие как SMM, дизайн и так далее, но э, решила все-таки также попробовать это направление криптовалюты, потому что ну, это везде на слуху, об этом все говорят. Но это как будто такая тема, достаточно закрытая. То есть ты везде об этом слышишь, но как бы понимание, что это и с чем это едят, у тебя нет. Поэтому я решила, Ну, конечно, много еще стереотипов о том, что это какое-то мужское занятие, что это нужно быть там супер профессионалом айтишником Конечно, это все пугало. Вот, но решила как бы все-таки хотя бы разобраться для начала, как это вообще, что это, и в целом хотя бы какую-то какую, -то, какую -то базу разузнать и освоить. И, собственно, да, решила, что почему бы нет, можно попробовать. Стосовно семему, я так розумію, що ти пробувала на своєму шляху. А чи була в тебе проблема? Там є така основна проблема, яка майже всіх стопорить, і це, типу, відсутність клієнтів. Я думаю, якщо ти займалася yeah. семемом, то в тебе щось на тому разі, так було думаю. Да, что как бы очень большой как бы поток конкуренции и э, заработок зависит от э, количества найденных клиентов, а крипта это все-таки немножко про другое, это там где все зависит от тебя и ну, то есть с этим полегче, потому что конечно конкуренция она как бы имеется, но ты конкурируешь э, как бы сам с собой за свои финансы, грубо говоря, а в СММ, конечно, да, рынок очень обширный и Це да. Ага, Ну тут знаєш, як типу в іграх є ігри, де е, player versus player, тобто гравець проти гравця. Це ось цей ринок, коли люди просто вау, всі шалені, yeah. вони між собою за клієнтів воюють. Там кашками обкидаються, кажуть, що він поганий. А той каже: Він поганий, і вони прям воюють за ці гроші. А є ринок. Якби ПВП, а є ринок ПВЕ, де люди ну самі по собі працюють, саме також можуть yeah. допомагати друг другу, та й за такі ж самі активності вони ще можуть також отримувати якби винагороди за те, що хтось інший отримав винагороду, там шляхом ріфа. А тому в этом плані, в цьому плані полегче, тому що. Что... Не знаходишся в постійній конкуренції. да. я це в басейні за кулами якимись. Да, да, да. Круто. Да. а Давай тоді так, по хронології. Ти зрозуміла, що хочеш навчатися крипті, а чому вирішила прийти саме до нас, як до людей, які проведуть себе у цей світ крипти. Я в какой-то момент вообще увидела как бы рекламу в Инстаграме. Ну, в целом, мне просто понравилось, как ты подаешь информацию, вообще формат ведения блога. И я решила просто подписаться, то есть это не было изначально для того, чтобы прям прийти на курс и вот сразу начать учиться. То есть я просто подписалась и всегда как бы фоново, грубо говоря, просматривала истории и так далее. И, ну, когда ты это фоново просматриваешь, оно все равно как-то в голове откладывается, откладывается. И поэтому, конечно же, когда встал вопрос о том, что хочется разобраться в крипте, то ну, первый, кто пришел голову, в голову, как бы на ум, это ты, собственно, и твое обучение. Поэтому я уже начала немножко детальнее разбираться, какие тарифы и так далее, чтобы как бы, уже начать пытаться обучаться этому. І розібратися? А, і, і як я пам'ятаю, в тебе ще як не було можливості повністю одразу зайти, і ти розбила платіж? Я не пам'ятаю, чи на 5, чи на 10 частин? Ну коротше, ти взяла для себе максимально да, комфортний да. по фінансам. Угу. Ну, такий да. формат. Окей, окей. А, такс, добре. А, тоді наступний етап. Ти ж зрозуміла, що ага, при, прийду сюди, тут мене навчать. А чи не було як, як взагалі в тебе? Відношення, скажімо так, послівкусія після навчання та під час навчання, як тобі ось весь цей процес чи не було тобі складно? Бо я так розумію, що ти саме без заходила, без досвіду в якихось там як люди думають, айтішники тільки сюди приходять. В тебе цього не було, чи як було м -м, важко, чи легко тобі розкажи, будь ласка. Ну, естественно, перед началом еще обучения было немного страшновато, потому что все равно, ну, я пришла с абсолютно, у меня не было никакой базы, я пришла с абсолютным нулем знаний, и то есть я даже, ну, банально для меня биткоин, я еще не до конца как бы могла сформулировать, что это вообще такое, хотя, опять же, это прям на слуху, на слуху находится. Но, то есть, что мне, во-первых, заинтересовало, почему я вообще сразу решила, что, да, формат обучения, который предоставляешь ты, мне подходит, потому что Uh, у тебя есть такая особенность, ты вот всю самую сложную информацию вот разжевываешь, прям разжевываешь, разжевываешь до такой степени, что ну, это можно и пятилетнему ребенку будет объяснить, как бы. Поэтому, ну, а я такой человек, мне прям нужно, чтобы мне разжевали информацию, которая изначально как бы кажется какой-то прям как покрытой мраком и тенью. И за счет этого, конечно, то есть меня это уже на этапе как бы покупки обучения уже привлекло. И уже находясь на самом обучении, просматривая уроки, я убедилась, что я сделала правильный выбор, потому что действительно вся сложнейшая информация, в моей голове она выглядела сложной, оказалась супер простой, объяснялась супер простым языком, вообще без каких-то ну, каких-то Вопросов лишних, ну естественно, если вопросы появлялись, то были кураторы, которые тоже супер вообще отработали, и очень классно тоже давали ответы на все вопросы, которые возникали, и тоже разжевывали мне эту информацию, в момент, когда мне нужно было это. Класс, у буквально ну, был наступное запитание было еще до кураторов, але ты прям сама на него ответила. Короче, куратору это сподобалось, и им ставим палец вверх. Очень, очень, потому что действительно, ну во-первых, конечно, для всех обучающихся хочу сказать, что нужно в первую очередь не бояться задавать вопросы, потому что тоже это очень важный момент, когда вопросы возникают и у тебя есть человек, который как бы предоставлен тебе для помощи в этом то, конечно, нужно вопросы задавать. И я как раз была из тех студентов, которые вообще самые тупые вопросы могут задавать, потому что иногда ну, мне это нужно было. И, и разжевывали прям, помогали вообще в любых моментах. И как бы и в теории разобраться, и какие-то практические моменты тоже очень-очень спасали, да. Ось Поэтому... щодо запитань, ось ну, є люди, які трохи бояться, знаєш, коли вони ще не зайшли на навчання, вони думають, блін, а я ж ну взагалі дебу, нічого не знаю. І я буду задавати питання, скажуть: ну ти якийсь дурачок, і все скажуть Тобе більше не доб... тобі більше не допомагаємо. Так, типу, умовно, ну. Таким людям, таким людям могу сказати, не бойтесь, тому що я такой чоловік. Вот ви просто смотрите на чоловіка, який був повний ноль. Вот я говорю. Вот эти блокчейн, биткоин, для меня, если бы мне раньше бы просто какой-то вопрос вообще в компании зашел за это, я бы просто сидела за таким лицом и просто кивала, потому что я ничего об этом не знала, просто ноль. И как раз таки обучение я его купила для того, чтобы узнать информацию, для того, чтобы в ней разобраться. И это, собственно, основное, что должно вообще быть в голове в такие моменты, потому что обучение, оно покупается... Ну, как бы, как и в школе детей учат, дети же приходят, они не, не знаю, 2 плюс 2 сколько будет, вот. И на таком же примере, когда ты покупаешь обучение, э, у всех есть понимание в голове, что ты приходишь для того, чтобы чему-то научиться. А, mm -hmm. Ну, то э, есть, действительно, класс был, на самом деле, я еще... На самому початку нашого навчання там є ще перший урок, на якому ж якраз ми кажемо задавайте питання, задавайте ви за це платите гроші, а ми робимо так, щоб ви ці гроші відбили у кілька разів. Тобто, ну не yeah. типу, не немає якогось там стійкості. Там ну нічого такого не потрібно бути. Бо mm -hmm. ваша задача це ну навчитися заробити. Наша задача сказати: о, у нас там класний учень, який зробив так. Тобто, ну і ми всіма методами це робимо, і ну питання це прям те, що потрібно бути. І ти дуже молодець, що зразу ну, зловили цю волну, і по факту дійшла до класного результату, про який ми також, до речі, поговоримо. Так, давай тоді перейдемо до етапу, коли ти так завершуєш навчання, і наскільки сильно по твоїм відчуттям крипта змінила. твое життя целком, та а, твою, финансовую финансовую а, финансову такую составляющую а, твоего, як Изменила, конечно, кардинально. То есть я уже говорила, что начала в целом, как бы, искать, начинать в этом разбираться, когда на этапе, когда была беременна, и вот под конец беременности я уже закончила работать и, собственно, села учиться. І перші попытки вже після обучения на практиці були якраз таки на останніх місцях бревності, і вже давали якісь результати попитки. Анука, вот. розкажи и... про якийсь. Будь ласка, розкажи про там, не весь заробіток умовно, а якийсь, мабуть, ну, там, якісь найбільше або там, один з найперших, який був ну, короче, ще під час навчання. Я расскажу, как бы, про самый большой, потому что все-таки это то, чем я горжусь и считаю, что все-таки обучение мне в этом супер помогло. В IDO чистыми мне получилось заработать 4-500 и вложения были 150 долларов. То есть это Класс. мой прям такой самый успешный клиент, которым я очень рада и которым я очень горжусь. И еще чем, как бы. Почему я этим горжусь? Потому что вот я уточнила, что начала на последних месяцах беременности, и когда я родила, я подумала, что все, у меня на это не будет времени. Ну, я реально думала, что ну как бы вот и закончились мои попытки, но вот этот самый успешный кейс у меня получился как раз-таки уже после родов, потому что так или иначе это не занимало настолько много времени, насколько я думала, это будет занимать. То есть были дни, когда я могла уделить крипте 15 минут, а были дни, когда там по пару часов. І я це могла прекрасно совмещать з материнством, а, і все одно все вийшло. І вот один з таких кейсів у мене з'явився клас. Ну, вот. і, а я б теж знаєш, на, на місці студентів так одразу хвастався якимись такими класними, за які особисто для себе приємно. Бо, а насправді, знаєш це не тільки просто цифра якась, а це якась така особиста перемога. над тем, что, що... знаешь, когда люди начинают заниматься криптою, там, Хтось з знайомих може сказати, типу, та що ти там робиш, ну що ти там та то та крипта, там, то я. То, то, то. І коли ти приходиш і розумієш, що ні, я якби рухаюсь по цьому шляху, я розумію, що я в цьому можу. Є люди, які це вже зробили, є Настя, яка це зробила, є інші студенти. Я думаю, що, ти... що тебе також мотивувало? Ось мені цікаво. Те, що ти бачила інших студентів, яких із твоєї групи виходить, із попередніх потоків, чи що саме тебе ще мотивувало? Ну, во-первых, сразу хочу сказать, что вот да, как раз очень много людей очень раз, когда говоришь им про крипту, говорят, ой, да это там, что-то там. Ну, потому что эта тема для всех вот реально как, как за занавесом каким-то, потому что все об этом слышат, но никто об этом ничего не знает. И я как бы, ну, в свою очередь, когда я этим начала заниматься, то я тоже очень много там, этом... и от друзей, и от семьи слышала, что, ну, как бы это, ну крипта и крипта, что-то придуманное, что-то невообразимое. Но да, меня мотивировало как раз-таки то, что, во-первых, меня заинтересовала очень эта тема, правда, она меня заинтересовала. И, во-вторых, меня мотивировало то, что э, я начала замечать, что, ну, правда, э, можно вывести э, это в какой-то супер классный пассивный заработок, активно-пассивный, то есть уделяя при этом э, минимально времени минимальном вложении. И, конечно же, на потоке, то есть со студентами, нам так очень повезло, что очень все слаженно работали, все друг другу помогали, как бы все делились результатами. И тоже это как бы давало какую-то мотивацию, что ты не один, что ты как бы в кругу людей, которые тоже этим горят, заинтересованы тем, чтобы изменить свою жизнь. При том, что ребята были супер разные, вообще все разные, с разными жизненными ситуациями, разных возрастов, абсолютно разных, с разным бэкграундом, бэкграундом. То есть, ну, и все равно вот нас сплотила вот эта вот идея изменить свою жизнь, научиться чему-то новому. И на этой волне, конечно, мы тоже очень все друг друга мотивировали, помогали друг другу. Вот, поэтому Клас. тоже такой момент. Знаешь, я вот прям так мотивируюсь, а когда я разговариваю с студентами, и есть а, такой момент, что когда коли... Саме багато хто студентів заходить, і у них таке розуміння, що я зміг. І це прям так круто. Це такий прям якийсь пункт самої реалізації. Коли думаєш, да, я вийшов знаєш, з з цього, цієї рутини, якою я завжди був. Це дуже дуже класно. Супер, слухай, а, мен мені є ще одне питання. І в мене mm -hmm. є ще одне питання до тебе. А, Є багато людей, хто в цілому на якомусь етапі не дуже впевнений в собі, чи звий у mm -hmm. них в крипті. Там люди, які тільки думають почати свій шлях в крипті, не дуже впевнені в собі, або не дуже впевнені в сфері крипти. Ось ти, як студентка з досвідом, з результатом. Що ти можеш сказати цим людям, мабуть, якісь напутственні слова для їх там, шляху життєвого? Не бойтесь начинать, потому что чем раньше начнете, тем быстрее вы уже начнете видеть результаты. Не бойтесь заручаться поддержкой, то есть э, в данном контексте это очень круто, потому что есть такое обучение, которое как бы подразумевает то, что у тебя есть э, всегда помощь в, в, в плане кураторы, э, всегда, то есть есть команда такая же студентов, которая всему обучается с нуля с тобой, ну кто-то с нуля, кто-то не с нуля с тобой. И да, не бойтесь просить о помощи, не сдавайтесь на каких-то первых моментах, которые, в которых можно засомневаться, потому что такие моменты будут всегда, и не только в этой сфере, во всех абсолютно сферах. И да, как бы, просто не бойтесь. Главное не бояться вообще в жизни в целом, и все будет классно. Клас. дуже, дуже дякую тобі. Дуже класно, позитивне. У нас таке інтерв'юшка вийшла. Мені дуже приємно усім нашим глядачам. Також бажаю класного розвитку, класних прийнятих рішень та покращення свого рівня життя до того самого рівня, який ви хочете. Всім дякую.